Принципиальная победа. Вы знаете прекрасно наши отношения и взаимоотношения со Львовом. Это западноукраинская дерби, которая всегда проходит очень насыщенно, интересно. Я думаю, даже в про... прошлая игра мы проиграли, но я думаю, что по накалу она не уступала сегодняшней игре. Сегодня мы выиграли. Очень хорошо провели вторую половину. Позволили забить сопернику только 25 очков. 41 и 25. Вот это разница, которая и была ключевой в сегодняшней игре. В первую очередь мы сыграли защиту. Если вы посмотрите по нападению, мы сыграли ровно в первую половину и вторую. Но пропустили 41 в первой половине и 25 во втором. Я, был, я говорил на пресс-конференции, что я был уверен абсолютно, что попадет нам в жеребьевки Львов. У нас было время готовиться именно на Львов. И я думаю, что сегодня мы показали, что даже без травмированного Лоренца мы можем играть и показывать довольно-таки интересный баскетбол. Мы выиграли практически по всем позициям, включая даже результативные передачи, которые были проблемой с командной игрой в матче с чемпионатом. Поэтому поздравляю всех болельщиков, поздравляю Ивана франкос поздравляю команду, поздравляю всех, кто болел, приехал, поддерживал. И я надеюсь, что несмотря на сегодняшний проигрыш завтра Львов придет и будет болеть за нас. Я... А в ответ тишина, да, я понял. Да. <с <с а много состояния... пришли бы, много пришли бы. Ну я надеюсь, что будете за нас болеть. Ничего не могу, ни Ревзина, ни киндала Дайкса пока сказать состояния не могу, они проходят сейчас обследование у доктора, и непосредственно завтра перед игрой я буду иметь информацию по их состоянию. Еще один вопрос. Как я пожал ему руку для дебюта очень неплохо. Он разгрузил нам переднюю линию, заднюю линию. Он неплохо защищался против Менчела, показал достаточно взрослый и грамотный баскетбол. Я доволен его дебютом и уверен, что место в составе он себе завоевал уже. Я запытаю. Во да? втором периоде мог получил только один фол, то самого конца. И вы несколько раз подходили к судьям, я понимаю, что вы даже показывали на того, что это как бы судейство? Нет? Я никогда не обсуждаю судейство. Это раз, это моя принципиальная позиция. Вторая, нам запрещено либо обсуждать судейство. Я не думаю, что вопрос судействия, когда 15 очков разница, он ключевой. Вопрос встает, когда очко в очко, когда одно решение принимается вот а так. Я не думаю, что какие-то проблемы. Мы не позволили во второй половине, я еще раз акцентирую, ни одного трехочкового забить Львову. Об этом надо говорить. О нашей защите, о нашей хорошей ротации в защите. Же, не знаю, в периоде, в точно не За Сейчас вторую половину и... ни одной. 12-0. 12-0, ни одной трех не залетело. Были не фарт, или... Ну, вы знаете как. Я как тренер, я не люблю слово фарт. Я человек, тем более, люблю точные цифры. И фарт это... Мы 31-8 в чемпионате бросили трехочковую. Это фарт или нет? и проиграли игру. Поэтому сегодня мы были сильнее. Чья у кого есть сейчас запитание грим пана Василя? <соценно> иван, Иван, прошу. Ивана, Иван, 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 иван. как вы оцениваете физическое состояние? Потому что все-таки у вас больно, очень напряженно было, и вы играли несколько часов позже, а игра завтра. Каждый час имеет значение. Цена, цена очень большая, вопрос. Это финал. И я не думаю, что здесь игроки нуждаются в какой-то мотивации. И первое, что они мне сказали, мы идем спать. Нам нужны силы для завтрашнего игры. Время 7 часов или там, не, не 7, да, 7, где-то по восьмому. Они говорят, мы идем спать. Нам нужны силы для завтрашнего игры. Поэтому они все профессионалы знают цену и что такое выиграть кубок. Для них это очень много значит. Я надеюсь. Не верю. Спасибо.